Встреча Путина с Трампом состоится в самые ближайшие дни. Стороны приступили к ее проработке. Место встречи какое? Ну, я пока не могу говорить, хотя оно в принципе определено. У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятие подобного рода. Вот один из друзей, президент Объединенных Арабских Эмиратов. А что там за горой? Там, наверное, какая-то база, да? Там... Страна воюет, и мы должны быть готовы и к атакам БПЛА, и хакеров, и даже к разгулу стихии. А сейчас выборы нашего уважаемого губернатора. Вызвал медика батальона и медик батальона в присутствии панчик. Что сказал мне? Здорово. Что здорово. А потом, короче, его там убьют. Дом-то я не знаю, купим, нет. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, де, як і завжди ми будемо нищити і знущатися над нашими ворогами. Вони обов'язково будуть розповідати про свої. Перемоги, ну а ми про правду на все те, що відбувається за паребриком і на фронтах у тому числі. А ви ж друзі, тим часом на старці, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Ванова Лайф і звісно коментуйте, почути і побачити. Только що стало відомо, о том, то ж Путіна з Трампом состоится в найближчі дні. Сторони приступили к її проработке. По словам помощника Путина Ушакова, место проведения встречи тоже уже согласовано, о нем скоро объявят. Ушаков сообщил, что спецпредставитель США Уитков затрагивал идею трехсторонней встречи Путина, Трампа с Зеленским, но Москва это оставила без комментария. Слушай. В высшем уровне то есть встречи президентов владимира путина и э, дональда Сейчас вместе с американскими коллегами мы приступаем к конкретной поработке параметров этой встречи и места ее проведения. Кстати, замечу, что место проведения было тоже в принципе согласовано, и мы информируем об этом несколько позже. Что касается варианта трехсторонней встречи, о которой вчера почему-то заговорили в Вашингтоне то этот вариант был просто упомянут американским представителем в ходе встречи в Кремле, но э, этот вариант конкретно не обсуждался. Российская сторона этот вариант оставила совсем полностью без комментариев. Что мы предлагаем? Мы предлагаем прежде всего концентрирует внимание на подготовке двусторонней а, встречи с Трампом и считаем главным, чтобы эта встреча была успешной и результативной. Тоже всем уже хорошо известно, что вчера Трамп сразу же после доклада Уитков созвонился с рядом ведущих европейских партнеров и переговорил с ними на этот счет. Я отмечу, что мы также, используя соответствующие каналы, уже приступили к информированию наших ближайших партнеров и друзей о тех вопросах, которые обсуждались в ходе упомянутой встречи с Уиткофом. Предложение со стороны американцев, которое нам представляется вполне приемлемо. А где, возможно место встречи какое? Ну, я пока не могу говорить, хотя оно, в принципе, определено. Считанные дни, это значит, уже на следующей неделе? Вы же сказали, дни, а не недели. Ориентировочно, да, на следующей неделе. Сейчас а, будем работать. Как... Вы же сказали, что, вы сказали, что, вы что? А вот а вот, Где будет скажите? Я то, что сказал. А вот Руби сказал, что теперь есть что обсуждать. То есть сигналы наши. Руби прав. Владимирович, ради бога, извините, что прерываю вот такую интеллектуальную экскурсию, но в свете последних новостей о вашем, о вашей будущей встрече с Трампом, А кто был инициатором этого саммита? Заинтересованность была проявлена с обеих сторон. Что там какое слово сказал первым, это уже не, не а можете уточнить, Юрий Викторович ваш помощник сказал, что она будет в следующем видео, скорее всего, а где хотя бы намекнуть место? У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода. Вот один из друзей, президент Объединенных Арабских Эмиратов, я думаю, что мы решим, но это было бы одним из подходящих, вполне подходящих мест. А что Зеленый? Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно. Но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот для создания таких условий, к сожалению, пока стоит. Спасибо, спасибо. Не хотел. Мы куда приедем? Везде обстрел. Смотри. А что там за горой? Там, наверное, какая-то база, да? Там позицию накрыли. Ну, и как вы помните, там, за словами официальной пропаганды, Та, що там, пропаганди. За словами Путіна, Піскова, всіх чиновників, СВО йде за планом. Ба Більше всі цілі СВО будуть досягнуті. Я завжди казала, що це, до речі, не важко, бо ніхто не знає, які цілі. Але. Що ж відбувається на четвертий рік повномасштабної війни і четвертий рік СВО, яке йде за планом, і Росія, яка, звісно, побіждає. Астраханський губернатор закликає до своїх людей на її поради запасатися ліками та знімати готівку. Бо що? Бо країна воює у Владивостоці. Інтернет не працює вже тиждень, і влада пообіцяла відрубати його. До кінця СВО я нагадаю, що з інтернетом граються через потенційні атаки безпілотників. Ну а в Хакасії мужик пообіцяв підірвати відділок поліції, бо немає інтернету, і він психує. Напевно, хочу подивитися випуск на ютуб каналі Курбанова Лайф, але не може. То що і справді здається, за всіма ознаками Росія перемагає перемагає здоровий глузд і перемагає інтернет. Уважаемые астраханцы, отключения интернета будут чаще и дольше. Это делается ради вашей же безопасности. Снимайте наличные средства со счетов, чтобы не остаться без денег. Сохраните важные номера в контактах, чтобы не искать их в интернете. Наполните лекарствами аптечки. Страна воюет, и мы должны быть готовы и к атакам БПЛА, и хакеров, и даже к разгулу стихии. Спасибо за понимание. Я каждый раз, когда намагаюсь вам про что-то Мені доводиться спинятися, переводити дихання, забувати про те, що я вже читала і бачила, та і на серйозних щах це все розповідати. Хоча здається, що ну так не буває. Я вже багато чого бачила і чула разом із вами про Росію. Кожен раз хочеться сказати, та ні, так, так не може бути, але саме так і виходить. В Пермському краї тріщину на будинку заклеїли вдумайтесь, перед виборчим плакатом. Тому що гроші, які мали піти на ремонт, на реконструкцію, реновацію, пішли куди? Правильно, на війну та вибори в цій самій країні, а не на ремонт, з яких Путін, власне, так, 25 років обіцяє із цих жахливих умов, із цих нетрів витягнути тих людей, яких не витягує, а замість цього тільки відправляє на СВО, а коли в них тріщина в будинку, то хтось із його посіпак заклеює її будинок. Перед выборочным плакатом. Вот власне, все, что вот и треба знать про новые, нынешние, золотые часы России под управлением Путина. Вот этот дом, который разваливается, и однажды эта балка нарушит чью-то жизнь. Я сейчас увеличу. Здесь повесили где-то, я не помню, сколько лет назад планку. Вот она. Смотреть на разрыв дома. И в общем эта планка порвалась где-то сначала просто она порвалась, потом был сантиметр разницы. Но ну, никто не обращал на это внимания. А сейчас выборы нашего уважаемого губернатора. Ну, я больше чем уверен, что он не изменится. А вот эту планочку ее просто завесили новой для того, чтобы э, люди думали, что дом дальше не разваливается. Он разваливается. Разваливается абсолютно верно. И однажды там осталось, наверное, сантиметров. Папа еще у меня покойный говорил, что было уже сантиметров 15, там балка стала сантиметров 5, она просто упадет и обрушит. Вот дивовижно, знаете, раньше в России, ну что там, Воду заряджали, хтось руками водив і стілював мешканців радянського союзу і не тільки. Взагалі люди любили бути аболваніними. Зараз нічого такого немає. Ну, тобто, є, але зараз не про це. Зараз для того, щоб одужати, навіть не треба заряджати воду, прикладатися до якоїсь пірамідки. Ні, в СВОшній армії достатньо одного слова, щоб із каліки чи пораненого стати вже автоматично здоровим. Зараз ми вам розкажемо про долю орка десантника 106-ї дивізії, який фактично як не може стояти на ногах після поранення і ледве-ледве пересувається із палицею. Але на думку військового лікаря він здоровий. Ні, ну зрештою, це ж у лікаря величезний досвід. Це ж він може просканувати будь-кого і побачити, що насправді людина здорова. А раптом вам здасться, що ця історія якась несправедлива, неправильна, то я вам нагадаю, що цілі. Каліч роти існують веслошній армії. І з пораненнями, і з милицями, і з перебентованими кінцівками росіяни своїх же відправляють в бій. Тому якщо в тебе палиця, то ти і справді ну, не досить та такий собі і хворий. Сьогодні 4.08.2025 року. Я за командира 6-ї парашютно десантної роти 2-го батальйону младший лейтенант Аміров. Происходит у нас сегодня диалог с бойцом, который к нам перевелся буквально вчера со второй штурмовой роты. Скажи свои данные, пожалуйста. Панченко Иван Иванович, позывной Панч. Вот. Соответственно, данный боец, Панч, мне сказал, что физически чувствует себя проблематично, тревожит ранение. Но в тот же момент, по медицинским показаниям, он полностью здоров. И чтобы удостовериться, не было никаких потом проблем в дальнейшем. Я вызвал медика батальона. И медик батальона в присутствии панчик что сказал мне? Здорово. Что здорово? А состояние здоровья все в порядке. Вот. Соответственно, нашему медику такие указания с метроты пришли. У нас такое законодательство, такая атмосфера, такие медики. Ну, вот так у нас все поставлено. То, что по документам, ребята переводятся, все. Я тоже не могу ничего поделать. И Но тебе сразу обозначил. Сейчас приходит задача, ты в состоянии ее выполнять. Я сказал? сказал, нет, по состоянию здоровья, не готов для выполнения задачи. Что я тебе объяснил? Я тебе объяснил, что, соответственно, ну, чтобы... В рамках закона все было, так как ты отказываешься выполнять задачу, все зафиксируем и дальше в порядке уголовно-правового кодекса, правильно, там да. военной прокуратуры. Все будем рассматривать. Ну, да. будет рассматриваться. Здесь тебе никто никаких увечий не принесет, никто тебя не будет там морщить, угнетать тебя. В принципе, как это ну... І який же хороший бізнес кожен раз пов'язаний саме із СВО та СВОшниками? Що не ідея, то просто золото. Цього разу нову інтернет оборудку запропонувала така собі російська блогерка Анастасія із Тюмені. Саме вона озвучила план заробити на загибелі чоловіка, якого збирається відправити на СВО до України? Її відео, звісно, викликало... Бухливу дискусію, резонанс, увагу, не побоюсь цього слова. Каже, дівчина розповідала, що чоловік йде на СВО, вона оформлює на нього дітей та отримує першу виплату в 5 мільйонів рублів. Далі, щомісяця їй ще буде капати 230 рублів, виплату та різні пільги по дитячому садку та школі. Ну, а потім, коли його вб'ють, то це і починається самий сок, мьот і сладость. Далее, наибольшие деньги снова-таки ей приходят. И ни слова, ни черт-черк про то, что было бы прикро, боляче, было бы как-то не так. Нет, всегда в России можно худо-бедно мужичка, но обменять на пару миллиончиков. Он идет на СВО, короче, все, я оформляю детей на него. Мы такие вся счастливая пара. Получаю одновременную выплату в виде, там, 5 миллионов. Анастасия Диеговна. <laughs> Пупсикова. <laughs> И это ежемесячно получаю также выплату, короче, там сколько, 200-300 тысяч, да? Плюс, считайте, какой вообще выхлоп. Детский сад, льготы. Кто он? Школа, льготы. Едино... Ежемесячная выплата, как жена военнослужащих, <laughs> Как жена военнослужащего. Вообще заживем. На моря поедем, дети. ребята, как вы думаете, почему у меня дети разъезжают то по Абхазии, то еще у одной девочки там мы подкинули денег, вот в Анапу поедет. А потом, короче, его там убьют. Да, дом-то я не знаю, купим, нет. Потом, короче... Ох, знаете, что такая священная военная операция? Я теж раніше не знала, поки одного дня не зайшла в Тікток і не побачила Тікток воїна, який про це і розповів. Який стверджує, що якщо Росія переможе, господи, ще є ті, хто допускає, що Росія може перемогти. То Росія обов'язково буде відбудовувати знищені й розбиті міста, вкладатиметься в мирне населення. Це так смішно звучить, особливо. В контексті всього того, що ми вам показували з Донецька, з Маріуполя, коли ми зараз показували вам історію про те, як просто звичайне якась забудова Пермського краю і там потріщені заклеюють перед виборчими плакатами. Але та звісно, після війни обов'язково Росія буде геть іншою. В це хтось вірить. Але найголовніше, що люди будуть вільні говорити тією мовою, якою вони захочуть. Цікаво, а на окупованих територіях як багато українців зараз можуть говорити українською, а не російською. А от якщо каже тіктоки, переможе Україна, то да, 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 конечно, не тільки на сніданок, а ще й на обід і вечерю, а деколи може і на якийсь ланч і бранч, ми будемо обов'язково доїдати всіх. Российского а вы знаете, почему должны быть выполнены цели священной военной операции? Потому что если победит Россия, а это 100%, то мы начнем отстраивать города, начнем вкладывать туда деньги, и всемирные будут жить и процветать с сохранением своего языка, на котором они хотят говорить. А если, не дай бог, победит Украина... То придут на территорию России нацисты и будут искоренять русский язык и уничтожать мирное население. Вот в этом наша разница. Поэтому священная военная операция должна быть выполнена, и победа будет за Россией. И на этом, друзья, в мене все. А вы, известно, не забывайте лошади с свила. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. Звісно ж, не забувайте, що ви можете легко підтримати незалежну журналістику і роботу всієї команди. youtube каналу Курбанова Лайф. Все, що вам для цього потрібно, це знайти реквізити в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.